В области наблюдается рост онкозаболеваний, каждый год добавляется 2-2,5 тысячи людей к этому списку, поэтому нужно спасать людей, нужно с этим бороться. Два основных момента – это хорошая качественная диагностика, которая прямо влияет на процесс выздоровления, и хорошие условия. Состояние областного онкологического центра очень плохое, на сегодняшний день не выдерживает никакой критики. Будем поддерживать ремонтными работами и закупать новое оборудование, однако нужно кардинально менять ситуацию. Принято решение по строительству нового современного онкологического центра, центра, который будет оснащен современнейшим оборудованием. Работаем с кабинетом министром для того, чтобы внести финансирование в государственный бюджет, а также работаем с правительствами, неправительственными, международными организациями и посольствами, чтобы привлечь международную техническую помощь. На сегодня работы проводятся технические, а также проектные. Затем будет процесс юридического утверждения документа, который нам позволит начать строительство онкологического центра. Условия пребывания людей и работы врачей должны соответствовать всем международным стандартам. Проект большой, требует подхода и консультации с медиками и строителями, поэтому делаем все для того, чтобы он был технологичен, для того, чтобы он отвечал специфике именно медицинских учреждений, и будем также советоваться со специалистами, с волонтерами и с международными представителями и экспертами, для того, чтобы сделать этот онкологический центр самым лучшим и самым современным. За эти полтора года произошли действительно очень большие изменения в онкоцентре. Все мы знаем заявление губернатора, заявление представителя администрации нашей области о строительстве нового онкоцентра. И, конечно, для нас это, собственно говоря, основное событие, которое происходит в онкологической среде города Харькова и Харьковской области. Но очень важным моментом является не только какие-то прожекты и новые и дальнейшие планы, а и сегодняшняя жизнь для нас, для врачей, для наших пациентов, для огромного количества тех пациентов, за которыми мы наблюдаем, которым проводим скрининги и так далее. И несмотря на то, что реализация проекта постройки нового онкологического центра, о котором было заявлено нашим губернатором, несмотря на то, что процесс этот движется, выделенные финансы, происходит на сегодня этап проектирования этого здания, отвода земли и так далее, о существующем онкоцентре не забывают. Продолжаются ремонтные работы, ремонты кровли, открытие новых, нового блока интенсивной терапии, ремонт отчасти э, поликлинических зданий, э, ремонта палат и так далее, закупка оборудования. И на самом деле это, это очень, э, очень важно, это, это по-хозяйски и, э, как мне кажется, это вот идеальное сочетание работы э, губернатора, работы нашей администрации и работы врачей. С начала года была закуплена целая серия оборудования для реанимации, для интенсивной терапии и для проведения серьезных и сложных наркозов онкологических пациентов. Для наблюдения, мониторинга за тяжелыми пациентами был закуплен мамограф. Это аппарат, который позволяет диагностировать опухоли у женщин молочной железы. И на сегодняшний момент закуплен рентген-диагностический комплекс, который, ну, к сожалению, пока еще не установлен, но это просто вопрос времени. Все то оборудование, которое закупается и которое на сегодняшний день функционирует, позволяет нам работать в рамках международных э -э схем, международных стандартов и э -э позволяет приблизить вот, вот эту вот современную помощь для наших э харьковчан, для э -э жителей э -э Харьковской области и для тех, собственно говоря, пациентов, которые Приезжают из других областей, а этих пациентов немало на сегодняшний день. Самое главное для нас, для врачей, для пациентов это та динамика, которая происходит и которая видна. То есть, есть изменения. Это самое главное. Вот, а все остальное это просто вопрос времени.